послании прозвучало, что это будет год благоустройства в нашей республике. И, исходя из этого, поставлены цели, задачи, взгляд на приходящий 2016 год. Я думаю, что это придает осмысленность, целевой показатель этого послания и определяет его жанр. Я думаю, что эти традиции Егор Афанасьевич будет продолжать и в будущем. И для нас, якутян, это будет послание, которое имеющее и сроки. Это будет действительно всегда в преддверии Нового года, ноябрь. И целевой показатель о том, что послание всегда будет отражать год будущий. Ряд таких вещей, на которых я бы хотел остановиться, это прежде всего Егор Афанасьевич очень интересно остановился на тех впечатлениях, которые всегда звучат на встречах с людьми, общественностью. Он всегда встречается в любом населенном пункте, всегда населением. Это его кредо, это его критерий первого общения того, что я должен быть с народом вместе. И все мы хотим жить быстро, все мы хотим, чтобы эти решения принимались быстро. Поэтому вот основной посыл, который он обозначил, о том, что в послании написано, что эти цели мы должны достигать в нашей жизни, в наши дни, чтобы мы имели ощутимый результат нашей совместной деятельности, работы и диалога. Я думаю, что это импонирует каждому, всем, и призывает всем включиться большой стезей в эту работу. Ну и в заключение особое место, наверное, раньше в посланиях никогда не звучало – детское движение. Мы все родители, мы все семьи, мы все очень любим детей, но никогда в политических документах, посланиях это поддержка общественной организации детства. Там прозвучало «Уджор», и чтобы вокруг него все сплотились, это для меня как посыл к действию. Организация сегодня сформировать фундамент тех больших направлений, это прежде всего детство, те светлые, добрые, которые сегодня у нас есть, чтобы оно, я условно назовем, через несколько лет, десятков лет, уже 2022, может быть, году, мы целевой показатель для себя определили, как столетие государственности республики, они будут той переходящее поколение, которое перенесет через поколение ценности, в которых живет наше общество, жило прошлое общество, и сохранить эту историю. Я думаю, в этом, наверное, глубокий смысл прозрения задач, которые глава республики сегодня озвучил.